чего нам чекати далее? Наступного Ираку? Не думаю, что Ирака, но борьбу с ИГИЛом мы увидим ожесточенную. Я думаю, что... То есть не в масштабах войны, але в масштабах антитеррористической операции, так точно. Скорее всего, в масштабах ввода войск. То есть введение войск все-таки может Я думаю, відбудить. состоится да, под эгидой НАТО. Причем они отбросят все вот эти организации. И будут заниматься этим точно так же, как занимались Ираком в таком же формате. Потому что этот формат показал, что он самый эффективный. И я... Да, самый эффективный. Хорошо, если в таком контексте будут развиваться події далі, чем это, а что это сулит Украине в данном <сассническом> случае? В Украине, возможно, мы будем принимать каким-то образом участие во всей этой коалиции. Но... Просто справа в том, что все эти события, они ведут... До більш жорстких позицій в суспільстві, до радикалізації в суспільстві в Сполучених Штатах Америки на ключових посадах. Зараз фактично всі ключові посади посідають республіканці після цих подій у Європі. Я думаю, що більш радикально настроєні політики Європейці будуть посядуть відповідні крісла в Європі. Чи це може якось вплинути на те, що світова спільнота – Европа, Сполучені Штати Америки займуть більш жорстку позицію ну, стосовно тих я, людей, я, які да, Я больше в вам скажу. Вы помните, с кем первым встретился Алан сразу же после событий в шар Николя Саркази. Ну, это была не случайная вещь. Саркази был лучшим министром внутренних дел после, там, со времен Фуше наполеоновского министра внутренних дел, вот лучшим считался Саркози. Саркози вообще приверженец очень жестких мер. Он жесткий человек. Я думаю, что эта встреча состоялась не случайно. Возможно, мы скоро Саркози даже увидим в каком-нибудь качестве во французском правительстве. Но так как минимум, а при лучшем раскладе для Саркози мы, возможно, его опять увидим президентом Франции. Потому что проходят вот эти сентименты, которые, ну, еще там некоторое время назад Меркель сказала о закате эпохи мультикультурности. Теперь у нас вот эти события во Франции. То есть Европа станет более жесткой в отношении каких-то вещей. Для нас это может быть хорошо в том формате, что к нашим событиям тоже у них еще больше ужесточится позиция в нашу пользу. А чи не их увагу? Нет. Не распрошивка. Нет, ну, конечно, у них будет определенное внимание перенесено на вот эти проблемы борьбы с терроризмом, но я думаю, что не ослабится внимание, наоборот, оно может быть даже еще больше заострится. Потому что все понимают, что вот такие серые территории, как Донбасс сейчас, они есть источниками вот терроризма. Терроризма, трансграничная преступность и так далее, но это давно известный факт. Я не думаю, что кто-то сейчас ослабит внимание в отношении Украины. И это то, что не ослабят, говорит хотя бы тот факт приглашения Петра Порошенко на Мюнхенскую конференцию. Ведь мы с вами прекрасно знаем, что нет выше формата в мире по безопасности. Есть Давос в экономическом плане, и есть Мюнхен в плане безопасности. То есть, я думаю, что и на Давосе будет две основных темы – борьба с терроризмом и Украина, и в Мюнхене будет все то же самое.